кличке Бомба. Собачка молодая. Но посмотри, сколько желаний у собаки. Быть рядом с хозяйкой и сделать, что она просит. Музыка, Музыка где? Музыка. Верните музыку. На задних лапах через ногу. Или маленький барьерчик. Команда танцует. Собачка танцует с большим желанием. Как влево в одну сторону, так и Знаю, что команда У вас <связь> помост скользкий, поэтому собаки достаточно тяжело желают. Давай, давай, давай. Все, даже не отвлекать. Так, хватит стоять. Музыка идет во да, она, давай, была, давай. А теперь Сахапова Сахабулгульна покажет еще тоже вам показательное выступление. Это уже цирковые пошли. Послушание, просто нормальная тренировка. Обязательное. А теперь цирковые номера. Нас Это нас элементы кристалла. Фристайл танца с собаками. Где хозяин собаки танцует под музыку. У нас пока еще собачки очень молодые, поэтому полного танца нет. Собачки поэтому делают отдельные номера. Хождение между ножек, змеечка. Аккуратнее, давайте. Это змеечка назад. Очень сложный элемент. Не все собаки с этим справляются. Но Элис получается. Это обойди. Это элемент пастушей службы. Вам для информации. Например, если вместо стула были овечки, собачка. Наверное, сами видели несколько много раз в цирке такие элементы. А вот теперь самый сложный номер. Не всегда это, очень будет стараться сойдет. Прыжки через скакалку с собакой. Молодец. Давай-давай, еще пробуй. У собаки вот это должно быть. Давай, молодец. Еще раз сделай, у тебя за платье что Еще раз спокойненько сделай. Давай. Чтобы собаке... Вот, сейчас. Не люблю это. А вот вам поклон всем после всего этого. Молодцы. Так, видишь? Давай.